Всем привет! Взял трёхлопастные пропеллеры на Mavic Mini. Посмотрим, как будет летать. Первый раз вообще пробую. Home point updated. Так, ну что, полетели.
как-то резво стал летать, меньше жужжит. Ну, на одной батарейке пролетал где-то минут 20. Но она у меня не новая, так что это нормально. Ну, да, в спорт режиме тоже немножко полетал. Вот этот режим очень быстро сажает аккумулятор. А так нормально, вроде не колбасит. В целом доволен.